Здравствуйте, мои маленькие любители пленочной и не только пленочной фотографии. Сегодня я вам расскажу о том, какую камеру я выбрал для того, чтобы снимать, постоянно носить с собой. Раньше я для этого использовал небезызвестный Olympus Mue 2, который имеет 35-й объектив с диафрагмой 2.8. Он мне очень нравился, но, к сожалению, после нескольких падений он приказал долго жить. Конечно, я купил себе новый, но у Мьюшки было несколько недостатков, с которыми я не захотел мириться. Это, в частности, отсутствие возможности корректировать ISO, то есть чувствительность пленки, и возможность коррекции экспозиции. Полазив по интернету, я определил некоторый квадрат интересующих меня камер, и выбор свелся до одной. Это был Рикох GR1S, практически именная модель. Вот, но я ее не купил себе, потому что у нее при достаточно высокой цене, а это порядка 400-500 долларов, есть два существенных недостатка, точнее родовые болезни. Первый — это то, что у нее сверху со временем умирает ЖК-экран и протекает в видоискатель. А вторая проблема — это том, что у нее начинает очень сильно шуметь привод автофокуса, и он тоже умирает. Соответственно, платить такую сумму для того, чтобы получить кота в мешке, который рано или поздно отдаст Богу душу, я не захотел. И тут подвернулась совершенно феерическая камера под названием Fuji класса. Она новая, я хочу заметить, то есть выпускалась совсем недавно, прекратилась выпускаться совсем недавно. Ее можно купить в интернете, конечно, она тоже стоит космических денег, но в результате она того стоит. Выпускается она в двух вариантах. Это V, Wide и стандарт. Стандарт — это 43 мм объектив, а Wide 28 на 2,8. Это супер. Вот в результате я ее себе и купил. Соответственно, в этом видео я хочу вам рассказать о некоторых своих впечатлениях работы с этой камерой. Я уже успел ей немножко пофотографировать, даже чуть-чуть обосраться, потому что я подумал, что я ее не сломал. Я ее не сломал, слава богу. Вот. И, в общем, хотел бы поделиться с вами своими первыми впечатлениями о работе с этой камерой. Она пришла в совершенно неприметной, очень строгой, классной коробочке от Fuji. Внутри было все как айфончик, она так лежала, очень красиво. Внутри комплектация не блистала, а была положена батареечка, вот этот вот ремешочек родной и инструкция на японском языке и никаком другом. Камера выпускается только для японского рынка, ее выпущено всего лишь 80 тысяч штук, поэтому штука достаточно быстро уйдет, так сказать, из разряда мейнстрима в некоторый разряд раритетов, если так можно выразиться. Вот. Значит, какие достоинства у этой камеры, помимо того, что она стоит баснословных денег. Прежде всего, мы видим возможность коррекции экспозиции, экспопары, от +2 до -2. Что хорошо, когда мы снимаем зимой, или, в общем, когда нам нужно поменять экспозицию в ту или иную сторону. Вот. Спереди, пожалуй, больше ничего такого нету. Все, как видно, очень скромно. Камера совершенно не бросается в глаза. У нее нету никаких надписей, которые, как мы правило, любим залепливать изолентой. И, собственно, все. Да, имеется надпись Fuji, Fujinon 28, 2.8. Также имеется разъем, не знаю, крепление под ее родную бленду. Это, в принципе, единственный чехол, который, прошу прощения, оговорился, это единственный аксессуар, который выпускается для этой камеры. Это бленда совершенно бесполезная, которая стоит 50 долларов, и чехол, который стоит тоже 30 долларов. Я решил ничего не заказывать.
потому что с бленды эта камера уже в карман не помещается. Вот, расскажу я о хвате. Хват у нее мне очень понравился. В моих здоровых толстых лапах она лежит идеально. Я не могу назвать ее слишком тоненькой, слишком толстенькой. То есть она просто супер. Хват у нее замечательный. Перейдем, что мы видим на верхней панели. На верхней панели мы видим колесико, которое включает камеру. Сейчас, может быть, так вам будет удобней. Сейчас она находится в выключенном состоянии. Потом она включается и работает в полном автомате. То есть выдержку диафрагмы подбирает самостоятельно. И далее вы можете работать в режиме приоритета диафрагмы, начиная от 2.8 и заканчивая 16, что достаточно удобно. Также есть колесо выбора управления режимами, переключения между режимами, кнопка подтверждения, соответственно, спуск, предспуск, кнопка блокировки фокуса, также она является кнопкой подтверждения выбора в меню, ЖК-экран, который имеет кнопку подсветки, и все. Сзади корпуса мы видим просмотровое окно, для того, чтобы помнить, какая пленка у нас заряжена. Также имеется установка даты и принудительные перемотки пленки. Вот. Камера сделана очень качественно. Она обклеена, я не знаю, резина это или кожа, кожзам, неважно. Проклеена вот в этих местах с очень приятным на ощупь материалом. Верхняя крышка, кнопочки, они все металлические. Пластик только имеет заднюю крышку. Пару слов, наверное, стоит сказать о видоискателе. Видоискателе, я не знаю, будет ли вам хорошо видно или нет меня. В видоискателе мы можем наблюдать рамку с коррекцией параллакса. Давайте я сейчас включу камеру, потому что она еще там внутри показывает выдержку, которую мы используем. Вот, камера включилась, что неудивительно, да? На верхнем дисплее показывается индикация со вспышкой, зарядка батарейки, дата, которую я не уставлял, и ISO, которую я поставил. Вот. Пару слов об автофокусе. Сейчас маленький еще момент. У этой камеры есть по сравнению с остальными мыльницами 4 кастомных программы, функции, не знаю, как это назвать, каждую из которых вы можете активировать, и каждая из которых приносит свои огромные плюсы для нас с вами. Первая программа — это программа с работы со вспышкой. Если ее активировать, то вспышка при каждом включении камеры будет отключена. Если она не активирована, то, соответственно, каждый раз вспышка управляется в автоматическом режиме. Вторая программа, я не помню, что она делает. По-моему, она постоянно держит включенным, собственно, таймер, автоспуск. Она не нужна. Третья программа — это она рассказывает, не рассказывает, господи, как вам сказать. В общем, она служит для того, чтобы кончик пленки, если вы ее включаете, кончик пленки оставался снаружи кассеты, а не сворачивался, как обычно в мыльницах, вовнутрь. То есть это хорошо, когда вы занимаетесь самостоятельной проявкой пленки, чтобы разборные кассеты не разламывать. Вот. И четвертая программа, которая у меня сейчас активирована, это программа, позволяющая отключать предспуск. То есть фокусировка будет происходить непосредственно в момент нажатия на клавишу спуска. Вот. Пленки у меня сейчас нету, поэтому мы сможем оценить скорость автофокуса, шумность автофокуса и звук затвора. Давайте я сделаю, так сказать, пару тестовых кликов. Вот.
Вам может показаться, что автофокус у этой камеры достаточно шумный, но это не так. На улице его совершенно не слышно, а звук затвора это просто песня, я не знаю, более приятного звука затвора я слышал только у Лейки и еще пара зеркал, о которых речь, конечно, не пойдет. Вот. Что бы вам еще, наверное, рассказать про эту камеру? У нее также есть возможность работать в шкальном режиме. Правда, это не совсем удобно, потому что шкальный режим, он выставляется всего лишь один раз, потом придется постоянно лазить в меню и поправлять. Но, тем не менее, мы можем поставить с помощью этого колеса камеру на... Опс, простите, я выключил. На гиперфокал, какой-нибудь там диафрагму 8, и выбрать в меню с помощью вот этой вот кнопочки режим работы. Вот автофокус сейчас стоит. Я ее переставлю на ручной. Опс, прошу прощения, еще раз. Так, на ручной фокус. Вот он, показывает расстояние. Сейчас он у меня будет фокусироваться только на 5 метров. Нам нужно 2... это было 0 метров, извиняюсь. Ну, грубо говоря, поставим на 3 метра. И в этом режиме автофокус уже блокируется, и камера работает как шкальник. Что я считаю очень замечательно. Итак, давайте посмотрим еще раз в видоискатель. Если вам видно. Так, постараюсь сделать, чтобы вам было видно. Ой, не знаю, видно вам или нет. Наверное, нет. Вот. Так, жалко, не видно выдержку. Но это не важно. В общем, камерой я оказался очень доволен. Она офигительная. Минусов я в ней пока особо не нашел. Единственный, наверное, минус, ну не минус, а особенность этой камеры, это в том, что у нее постоянно работает подсветка автофокуса. Помощник, вот эта вот красная лампочка. На улице ее незаметно также и при хорошем освещении, но когда вы будете фотографировать при плохом освещении, имейте в виду, что вот эта вот маленькая красная пимпочка может вас выдать. Поэтому заранее готовьтесь. Ну вот, собственно, и все, что я хотел вам рассказать об этой камере. Примеры снимков с нее вы можете наблюдать на моем фликере. Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте мне их. Я с удовольствием на них отвечу. Всем пока.